Приступаем к демонстрации вскрытия упаковки из оверскатной кровля Толщина материала 100 мм, это можно увидеть на этикетке материала. Также, прошу обратить внимание, нестандартные размеры плиты, это 610 на 1,17 м. Единственные в Украине, кто производит теплоизоляцию, уже с запасом 1 см для основки материала в расход. Итак, приступаем к всрытию, вскрытию. Также прошу обратить внимание на упаковку, что при необходимости можно вскрыть материал таким образом, чтобы в дальнейшем использовать э, полиэтиленную упаковку для строительного мусора. Полиэтилен очень плотный, э, не, на солнце не э, рассыпается, не расслаивается, поэтому можно использовать мешки для строительного мусора. Итак, приступаем. Материал сжат в упаковке э, два раза. Скрыть упаковки проводили шведским ножом мора. При необходимости тоже можно такой приобрести. Материал нужно дать отлежаться несколько минут для того, чтобы материал набрал в себя воздух потребляется с ним теплоизолятором теплоизоляции и в принципе можем приступить к измерению толщины материала для измерения толщины материала с плотностями до 30 км у нас есть специализированный прибор но сейчас я продемонстрирую это на рулетке потом мы проведем испытания уже с помощью прибора подъем материала 11 сантиметров 10-11 сантиметров